То есть то, что я говорил, вот в черном корпусе, в это, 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 а, ну, это, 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 это скорее характеристика... Да, это нет, у него здесь умеренная, как бы вот, у белого еще да, меньше. Это. Но это характеристика пластика, как бы, а не конкретной модели. Я сейчас про модель в целом, про железо. А, значит, он тонкий. То есть в самой тонкой части у него толщина 8 миллиметров. Он приятный в руке, его хорошо держать. Но э, диагональ экрана 4,2 дюйма, то есть это хочу чуть больше, чем здесь. Главная фишка, которая мне понравилась в этом телефоне, точнее две, это дизайн и камера. Mm -hmm. а, по дизайну ну, он, он, он действительно классный, и из, все даже если сравнивать а вот, со всей плеядой представленных новинок еще на а, Mobile конгрессе, у него дизайн реально один такой, один из лучших, если не самый лучший, и он тонкий. По камере, а в нем впервые используется а, сенсор Sony, который называется Exmoor R, в нем используется технология обратной подсветки. Я так не буду вдаваться в технику, кому интересно, на Википедии по запросу Exmoor можно найти, как это все работает, там физика процесса описана. А я скажу то, что получает пользователь на выходе. На выходе он получает а, более высокую яркость съемки, более высокую четкость и меньше уровень цифрового шума. Вот. Это очень четко заметно. Как вы все наверняка знаете, камеры вообще очень слабое место всех Android моделей. То есть, в принципе, если брать Это Android телефоны... Android. А? Это проблема Android? Это скорее проблема не Android, а отсутствие еще алгоритмов под Android обработки фотографий. Потому что отличие камеры производителей фактически заключается в программных алгоритмах улучшалках получалках изображения. Вот, компании, у которых есть такие алгоритмы, да? экспертиза есть по ним, те достигают лучших результатов. У Суненица в этом вопросе экспертиза есть. Даже вот э, Xperia э, прошлого года, модель Nini, X10, они показывают хорошие результаты по камере. Здесь они еще лучше. Э, я, в принципе, <косух> могу интернет у нас доступен показать, какую э, фотографию в интернете есть.

знаю, Насколько мы на проекте можем увидеть, как что делаем? Вот оригинальное разрешение это размер 8 мегапикселей, да? Ну а это что такое? Потерка? Есть вот здесь, где-то, без... А, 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 Долгое да. Оно очень такое точечное. На самом не нет, деле, для автоматики экзозамера это свихнуться нет, можно, потому что, что слишком много источников света, они разные по мощности. Да? И такое... Сейчас такое. Ну, в любом случае, я еще могу сказать, что а, даже съемка на улице, в наших условиях это не поступает. Да? Да? А, по душевке зимой, когда у нас солнца практически быть, нет, мы так уже сам не ситуация. Если говорить да, о не ситуации, не нем, когда мы на... поехали в отпуск да, на да, моря... Потом, там камеры. будет все намного интереснее, потому что я Ну, вообще, если честно, на проекте редко кружит. Это, это Ветя, надо желатая, как то на по-другому смотреть. Ветя, вот честно, ну, не производится честно. Надо смотреть на компьютер и сравнивать аналогично вообще. Еще он пишет видео в HD. И еще в нем используется одна из как бы фишек, на которую Sony Ericsson будет ä, давить и использовать в насколько я понимаю, это ä, использование алгоритма ä, Bravia. То есть все знают, что Bravia это торговая марка Sony, которая используется для телевизоров. И, соответственно, ä, там используется картинка. Более четкая, более яркая. То есть, как, как и всегда, картинку обещают сделать ярче, насыщеннее и все такое. А, штука всего в том, что это программная обработка, она работает только в просмотре фото и видео. То есть, в принципе, картинка ярче. Ну, как это выглядит как бы, с точки зрения рынка, не имея технологий, вот, как у Samsung, технологий дисплеев, или там у LG, типа там Super AMOLED, все дела, компания пытается сделать то же самое, только за счет программной обработки. Вот как бы Tá com uma